Актуальною проблемою України досі залишається тема Криму та Донбасу. У зв'язку з війною на Бродівщину прибули люди, яких вигнала війна з їхніх домівок та змусила отримати статус переселенця. На Бродівщині їй вже майже дві сотні. Про те, які проблеми спіткали біженців на шляху до адаптації, наш наступний відеосюжет. У приміщенні товариства Надія відбулася презентація проєкту Треба жити, направленого на психологічну адаптацію переселенців з Донбасу. и их взаимодействие с местными людьми. Одним из пунктов дальнейшей нашей работы будет именно изучение, близкое знакомство с семьями, которые проживают в родах и родственных районах, изучение условий их жизни, их потребности и отношений в обществе. Почему именно психологическая направленность за год, все, кто здесь живет, вот из переселенцев, в общем-то, удовлетворили свои физические потребности, то ли с помощью пособий, которые государство предоставляет нетрудоспособным гражданам, кто-то нашел работу, кому-то помогают родственники, ну, в общем-то, люди не голодают, и слава богу, и одеты тоже. Вот. Но те психологические последствия, и, к сожалению, нужно констатировать такой факт, что есть некий такой вот конфликт на психологическом уровне между приезжими и местным населением. Вот. Мы, мы никого ни в коем случае не обвиняем. Общество тут совершенно ни при чем, и это шок не только для тех, кто приехал, в общем-то, нынешняя ситуация, но и для общества, потому что оно не было подготовлено к прибытию инородных тел, какими мы являемся, так сказать, в данном в данной местности. Мы хотим, мы открыты для общения. Мы хотим расстаться с вот этим унизительным статусом свой среди чужих, чужой среди своих. Потому что те, кто приехал сюда, каждому из нас нет уже никакой необходимости давать, доказывать свой патриотизм. Потому что здесь случайных людей нет. Здесь есть люди, только преданные Украине и однозначно избравшие для своей дальнейшей жизни Украины. Поэтому мы этот проект нацелен на то, чтобы найти точки соприкосновения с обществом, хотели бы идти на сближение с властью, с администрацией городской, с представителями церкви, которые тоже имеют огромное влияние на так сказать, мировоззрение, менталитет людей, для того, чтобы в общем -то, показать, что мы не представляем собой тот криминальный... И агрессивный Донбасс, как, в общем -то, образ которого формировался и навязывался десятилетиями. Мы нормальные люди, самодостаточные, которые можем работать, приносить пользу обществу и хотим вза взаимодействовать. Для этого в именно в этих целях и создан этот проект. И пункты проекта предусматривают такие мероприятия, направленные на сближение с людьми и интеграцию. Нашого наша організація, представителі нашої організації. Місто досліду проте, все ж є ті, хто неабияк допомагає переселенцям зі східних областей України. Їм вони завдячують найбільше. Нас дуже підтримали священник отець Ярослав, представник організації «Каритас». От нас піддержала общество Надія в лице Надежди Романовни Алієвської. И, игорь Игоревич Горщак тоже очень активно с нами контактирует вот, и помогает. Я, конечно, все время благодарю вас, что вы пригласили Левскую, Лесю Романовну, которая меня вытаскивала, наверное, из моего болота и говорила, давай, не покладай там руки, делай и двигайся дальше, и входи в свою какую-то линию. Самый такой положительный момент оказался оформление детей до школы, особенно тех, кто жил в центре у Игоря Зиновича Гната. Мы этот процесс абсолютно не заметили. Он взял наших детей, сам оформлял, сам как-то что-то их покупал. Мы уже искали свои какие-то пути трудоустроиться. Спасибо, Руслан Иванович. Он, конечно, в рамках закона, что МОГ делал, но мы выезжали без трудовых книжек, мы выезжали без ничего, без никаких документов. И сказать, чтобы официально устроить, мы не, не могли. Да и статуса у нас никакого в августе еще не было. Многие надеялись здесь открыть бизнес, но тоже стало такая проблема, что в рамках закона это невозможно было сделать. Я много искала во Львове крымчан, как они открывали, почему они открывают, почему в Бродах нельзя. Мне только и говорили, что нет закона, это невозможно. И только спустя, уже после Нового года, да, вышел закон, то есть без регистрации Бродевска я могу открыть частное предпринимательство, что я и сделала. Также мы очень надеялись в 2014 году получить какие-то гранты, какие-то деньги на начало своей бизнес-деятельности. Это тоже мы Руслана Ивановича немножко потрепали, но не получилось у нас этой программы, потому что мы официального статуса безработных не имели. И все эти, наверное, проблемы, все вот это вот привело нас к круглому столу. В рамках круглого стола мы уже зарегистрировались и стали громадской организацией. И Леся Романовна нас подтолкнула написать грант и проект, да, проект и заверила, что вы победите, пишите. Ну, написан он был, конечно, от сердца, и буквально там за один-два дня никто не ожидал. Ну. Біженці наполягають на психологічній допомозі, адже від держави не можуть побачити для себе системи адаптації. У нас существують конфлікти з дітьми в школах. У нас существують конфлікти серед місцевого населення. Тобто немає програм, які б нас зближали. Те, що доведено до нас на місця зверху до низу mm -hmm. по вертикалі, ми здійснюємо ту політику, mm -hmm. здійснюємо ту реалізацію так. Про все інше може бути написано багато на сайті і на різних сайтах можна писати. Проєкт націлений на інтеграцію суспільства, і, як бачимо, у людей, які втекли від війни, чимало. Але очевидно, що адаптація неможлива лише з ініціативи переселенців. Вони переконані, що підтримка повинна бути і з боку місцевих жителів, адже вони такі ж українці.